Доброго ранку. Сьогодні 20 березня, і саме сьогодні світова спільнота відзначає міжнародний день астрології і не, р... не дарма 20 березня, адже на 21 березня 2013 року, тобто на завтра, припадає день весняного рівнодення. І Як ніколи доречно є наразі зустріч у нашій студії професійного астролога Олени Захарян. Вітайте! Доброго ранку вам пані Олена. Доброго. Чим же сьогоднішній і завтрашній день є відмінними від інших 360? що в них особливого? Особенно в том, что последние пять дней астрономического года, который сегодня заканчивается, 20 числа, посвящены пяти расам, живущим на Земле. Желтая, красная, как известно, черная, голубая, белая. Вот 20 марта посвящено э, белой расе. Это, это, не просто, это даже сказать, что это праздник, это не праздник. Это воспоминание об, утерянном, об утерянной гармонии на Земле. Белая раса — это белая, это арии, древние арии которых всем известно, и поэтому может быть, потому что белые арии принесли на землю знания о космосе, mm -hmm. астрологии, поэтому и посвящено посвящен этот день астрологам. Ведь будете чем то необычайным, с приводу космоса, космических явлений? По поводу, дело в том, что астрологи считают космическое явление, это получается завершение цикла большого годового цикла Солнца, mm -hmm. когда оно входит, как известно, в Овна. наши предки еще давно это об этом знали, и, как известно, 21 марта всегда отмечали, еще до XIV века наши предки отмечали 21 марта, mm -hmm. Новый год. А 20 марта все собирались в кругу семьи, вспоминали, что было прошлое в прошлом, э, ту горечь, которая была, просили э, прощения, как говорится, друг у друга, э, надеялись на лучшее, благодарили за хорошее, то есть подводили итоги года всегда. То есть 21 березня – это Новый Рик за другим календарем, я так понимаю? Да, это бы по древнему календарю. Это Новый год. Вообще-то с астрономической даты тоже для... Это и астрономический Новый год. Потому что Солнце входит в первый знаковный, и начинается новый круговорот жизни. Вот если даже нам по тому календарю, по которому мы живем, заметьте, сентябрь месяц, в переводе с латинского это все-таки седьмой месяц, а не девятый по счету. Потом, например, ноябрь, это, это девятый месяц, когда у нас считается одиннадцатый. Если посмотреть, откуда идет это счисление этих месяцев, то опять это идет о точке весеннего равноденствия. Его только в XIV веке уже стали отмечать в январе, отменили этот календарь. И стали отмечать в январе уже, а 21 марта перестали отмечать этот праздник. К сожалению, эта ста старинная традиция ушла. Связана она была с тем, что начинается обновление природы, природные, э, природных явлений, природа просыпается. А в январе э, по римскому календарю консулы сменяли друг друга власть власти. И отдавали долги, государства друг друга передавали. Получается, что 1 января, когда Солнце, дальше всего от земли ночью мы э, встречаем Новый год э, совершенно искусственно, то есть никаких космических э, явлений для него э, приемлемых, э, то есть оправданных нет, только э, получается государственные э, привязка к государственным делам. А 21 марта это праздник, который привязывается именно к космосу природным ритмом, а мы э, люди являемся частью космоса Вселенной. У нас в каждом человеке каждый человек это Вселенная, в нем отражаются космические ритмы всей Вселенной. И поэтому на нас таки влияет и начало года, и конец года, любые космические ритмы на каждого человека. Вы говорите, А чи на всех людей одинаковый вплив Солнца, планеты, взагалі, зерок Солнечной системы? Видите ли, то, дело в том, что у на чем построена принцип астрологии? Построена на цикличности вращения планет, небесных тел, их активности. Каждый человек, как я сказала, как отдельная вселенная, он тоже подчиняется своим внутренним ритмам. То есть вырождение его в определенный момент времени. В этот момент времени планеты и звезды, все космические объекты находились на каком-то периоде своего вращения, какого-то цикла. Соответственно, это, как бы, если можно выразиться, шифруется в том моменте рождения человека. Поэтому у каждого человека свои ритмы. Кто-то родился там во время активности Марса, кто-то во время спада Марса, это активности Марса. И поэтому по-разному влияние идет на каждого Еще человека. Еще где планеты кажут, треба активно діяти чи більш пасивним бути то треба що складати певний гороскоп на кожну конкретну людину із датою народження і часом народження Якщо людина конкретно хоче да какие-то свои дела э, серьезно решать, это связано. Есть медицинская астрология, uh -huh. например, какие-то проблемы со здоровьем. Есть астрология отношений. То есть э, решение вопроса, почему люди обращаются к астрологам, решение вопроса между собой, партнерских отношений uh -huh. в делах и в бизнесе. Но если у человека нет возможности обратиться к астрологу, для этого и существуют календари, вот, которому, о котором я говорила. То есть это общее для всех э, то, что э, для людей является направлением. То есть, вот, например, эти последние Последние дни, которые вот заканчиваются 16 по 20 число, не рекомендовалось это э, какие-то шумные праздники проводить. Даже люди, которые рожденные в это время 16 по 20 марта, переносили свой празднование своего дня рождения на 21 марта, когда Солнце, когда праздничное настроение, когда вся природа активная, веселая. Потому что считается, что если, если проводить бурные праздники в эти дни, то будет э, сбивание. Э, как ритмов угу. человеческих. Поэтому то, на что человек настраивается, потом у него будет не получаться в делах. Это действительно дни э, затишья, активность начинается 21 марта. Вот такие вот есть рекомендации. Есть рекомендации э, тоже общие для всех в календарях лунные дни. Так как мы знаем наше светило, луна второе, которое светит отраженным светом, и тоже у него свой период, и там существует тоже для всех определенные рекомендации, когда можно, например, обращаться к врачу, в каком знаке находится Луна, например, когда какие дни лучше быть активным, в каким лучше отдохнуть, предаться медитации, где пассивность, наоборот, не рекомендуется. Но единственное, в чем, когда люди выражаются, в чем разница человеческой реакции на определенные дни. Кто-то более подвержен лунным ритмам, кто-то более солнечным ритмам. Это уже индивидуально подбирается, особенно если говорить о пожилых людях, которые больше настроены на отдых, им, и особенно люди, которые где-то, знаете, заболевание какое-то обостряется, лучше опираться на лунные календари. То есть вот общее для всех, даже не обращаясь к астрологу, они печатаются у нас в журналах, газетах вот лунный день такой-то, вот угу. такая то фаза луны. Панюля, ну, 2013 год за этим календарем, про который мы сейчас с вами говорим, и насколько я знаю, ер ворона Ворона. Давайте трошечки поговоримо про цю птаху і що вона символізує, який має бути рік, якщо він знаменитий під цим символом. Це дуже цікавий код буде код Ворона, 32-літнього древньорійського календаря. Тобто, на що прежде всего хочеться сказати, чому 32 цикла? В отличие от тех, которые мы знаем, юпитерианские годы, а это сатурнианские 32-летние, юпитерианские 12 лет. Мы знаем 12 животных, вот идет так. год змеи. Я почему хочу связать их, это почему год необычный, потому что раз в 60 лет совпадает год змеи, который поддается юпитерианским циклам, то есть 12 лет цикла вращения Юпитера. И год ворона — это... Цикл Сатурна 32 года. Ну, цикл Сатурна сейчас уже сместился около 30 лет, 29,5. Но там 32 животных. Что такое э, этот, зарастрийский, зарастрийцы пользуясь этим календарем, древнеарийский календарь? Что такое влияние Сатурна на человека? Это внутренняя система ценностей человеческая. То есть если в отличие от юпитерианского календаря, люди, которые жить себя, свою жизнь не представляют без социума, mm -hmm. которые полностью зависимыми от социальных процессов, которые ну, просто без коллектива себя не мыслят. Для них епитерианский календарь очень хорошо работает, то есть рекомендации. Есть люди, которые внутри, на их внутреннее решение очень трудно повлиять даже социуму. То есть это личности, которые со своим внутренним выбором, которых социальные процессы не особо влияют на их решение. То есть достаточно самодостаточной личности. Сказать, чтобы, что у нас, например, на нашей территории Украины, какой больше календарь будет работать. Я считаю, что мы где-то посередине. Потому что епитерианский календарь — это больше для э, цивилизации азиатской, вот э, восточных, mm -hmm. то есть это Китай, это Япония, где люди полностью, личность подчинена процессам социальным. Вы знаете, что социальные процессы превыше человеческого выбора. На Западе там больше каждый за себя. То есть каждый работает так, как ему нужно, вне зависимости от коллективно коллективного решения. Мы находимся посередине, то есть, у нас работает и тот, и другой календарь. Так вот, совпадение такое, когда год змеи и год ворона одновременно в один год 60 лет назад был. Не так-то часто это повторяется. Так. То есть, соответственно, на 60 лет вот включается эта интересная тема. И что же было 60 лет назад? Это был 1917 год. Как вы знаете, для нашей страны это год очень знаменитый тем, что он признаменовал революцию. Так. Поэтому, так как астрология — это наука, которая анализирует все циклы, это повторяемость действительно событий, хочется предупредить о том, что возможны революционные настроения которые могут завершиться, естественно, так же, как, опять-таки, на долгий период времени. Очень важен выбор каждой личности в социуме. Поэтому, возможно, вот эти революционные призывы к революции, переворотам, это в худшем случае. В лучшем случае, если мирным путем пойти, то это возможны реформы, перестройки в социуме и в жизни, кстати, каждого отдельного человека. Якщо ну, ми не будемо розглядати кожен знак зодіаку окремо, а якщо розбити на стихії вогонь, повітря, вода, то кому що треба чекати, на що сподіватися? Знак Год ворона, птиця ворон», хотілося б сказати, що вона зв'язана з водою. Ворони завжди селяться у чистих істочниках. с эпидемиями. То есть она находится там, где эпидемия, где грязь, где разложение ее не любят, ее карканье считают предвестником беды, но в то же время она, это же предупреждение о том, что здесь грязь. Почему я хотела сказать вот именно со стихией? Со стихией воды связано, потому где э, чистая вода ворон селится, где грязная вода ворона вы не найдете. Это не вороны, э, не вороны городские, а это именно вороны, которых сейчас мало. Это очень умные животные, это по интеллекту они э, не уступают собакам. Э, поэтому э, его карканье связано со звуком, с голосом, то есть и с воздухом тоже, с воздушной стихией, о чем я говорю. И поэтому хотелось бы сказать, что для водных знаков, то есть это рыбы, раки, скорпионы, очень, э, год очень деятельный в том плане, что им придется много заниматься исправлением недостатков своего прошлого. Mm -hmm. То есть где-то бороться со своими недостатками, э, подчиняться тому, знаете, вот как себя... Не то чтобы заклеймить, но признаться себе в каких-то проблемах. Сейчас измененных. Да. Угу. И они вполне очень могут по силам им изменить свою жизнь. И только в этом плане, если они определятся с ошибками, они могут на долгое время, на 32 года заложить себе хороший период жизни, то есть если они займутся чисткой своей прошлой жизни, скажем так. Потому что да. ворон чистильщик для людей, которые заняты интеллектуальными профессиями, это журналистика которые со словом связ, связаны вот как конкретно телевидение для людей представители воздушных знаков близнецов э, весы и водолей угу. это люди которые связаны со словом им предстоит очень много говорить э, э, говорить жесткой твердой правды которая может быть кому-то не нравится но именно такая позиция четвертый час да, да очень откровенных людей, которые не боятся зло назвать злом. Плохо – это есть плохо, которые не любят прятать э, негативные Повітря вещи. Поветрие будет стоп... Да. Что будет с вогнем? Для огненных знаков достаточно сложный год, потому что им очень трудно удержаться в рамках дисциплины, когда они эмоционально вспыльчивы. Это а овны, львы и стрельцы. Однако, если им удастся при условии самодисциплины, в самоконтроле, они могут начать проекты творческие, очень много творческих проектов, проектов однако, опять-таки, те проекты, которые связаны с нашими традициями. Те которые, проекты, которые связаны с введением новых традиций, потом будут завершаться к концу года разрушением. То есть, смотря что, понимаете, этот год очень важен человеческий выбор смотря что люди выберут, то есть если человек выберет э, вот такое жесткое подчинение себя дисциплины, огненный знак, он очень хорошо сможет начать какой-то творческий проект. Что говорить о знаках Земли? Для них очень год в принципе э, достаточно продуктивный, они могут очень много успеть сделать, потому что для знаков Земли Дева, Козерог и Телец им свойственно равновесие, спокойствие, когда они могут взвесить и подумать, что куда же им пойти. Как раз э, ритм этого года этому способствует. У них очень много наработок. Для них э, с хотелось бы дать рекомендацию, чтобы они не, э, не бросались в поиски нового чего-то, а пользовались тем, что они уже наработали своим профессионализмом. И теперь как раз то время, когда они могут свой профессионализм доказать на деле и добиться успехов. То есть это профессиональный рост для знаков Земли вполне. Пані Лени, якщо можна так узагальнити і дати поради телеглядачам будь-яких стихій, що їм треба робити, на що зважати, як себе поводити, щоб врешті-решт цей рік ворона він був успішним для кожного знаку. Для того щоб для кожного знаку цей був успішним, б порекомендую, прежде всего, не жалійте себе. Це головне, хто жалується плаче. И знаете, кто больше жалеет себя в этом году, тот будет терять время. Пусть не боится быть гонимым в обществе, если бояться что-то сказать, Здесь, как я сказала, зло назвать злом. Потому что этот страх человека отбросит назад в социальной жизни. Хочется сказать, чтобы люди не теряли время. Очень важное сейчас для людей это время. Цените его, которое каждую минуту. Самодисциплина в этом очень поможет. И не бойтесь сделать свой собственный выбор соответствующие внутренним своим ценностям. Тогда все будет успешно. Люди, которые говорят, лучше я проголодаюсь, но я не буду за жить за счет другого, в этом году выиграют. Потому что вот птица — это жесткая птица, она серьезная, она не терпит сюсюканья. Вот. И те люди, которые строги к себе, в этом году очень хорошо построят свое будущее. Что интересно, для всех людей в этом году не советую распадиться. Лучше, если уже такая ситуация назрела, разводитесь в другом году, но только не в этом. А Может бы быть, можно? А, этом? Вот именно браки очень хорошие в этом году, потому что, э, если вы уже договорились, если вы решили, определились, это ваша цель, это очень хороший год для создания брака, потому что птица-ворон э, очень преданная, на редкость преданные птицы. И браки, созданные в год ворона, в основном это на долгие годы, это одна пара на всю жизнь. Это говорят, вот если бединая верность, это такая верность ворона, которая вот знает одна пара, вот на всю жизнь поддерживает всегда друг друга и любит. Поэтому если у кого-то есть такое решение в планах, то очень хорошо. Пані Олена, не можу навіть вас зупинити надзвичайно цікаво, але ми вже з вами переговорили навіть наш ліміт. Мені здається, про зірки про це все можна говорити напевно безкінченно, і день і ніч. Щиро дякую, що завітали до нас в цей ранковий час. Вам, шановні телеглядачі, нагадаю, що у студії рано вранці сьогодні був професійний астролог Олена Захарян. Я приєднуюсь до всіх її побажань і хочу сказати, щоб цей рік ми маємо з вами прожити гідно. Будемо чесними, будемо відповідальними, працьовитими. І тоді ворона нагородить нас теж Ім найкращим рухаємось далі. Не перемикайте.